Что у нас тут стучит, гремит, на пороге стоит, стучит, гремит, на пороге стоит. Ну, что же у нас стучит, гремит, на пороге стоит, так, стучит, гремит, на пороге стоит. Ну, стучит здесь у нас аркан влюбленный, мои хорошие, да, либо выбор вы какой-то будете делать в жизни, либо партнерские отношения, близкие к сердцу. Гремит, паш пентаклей гремит, либо переписка какая-то, либо человек младше вас, но очень желающий с вами коннектиться, очень желающий с вами переписываться, очень желающий перенимать у вас опыт. Может быть, пентаклевый король, но просто на незрелых энергиях. А на пороге стоит у нас двойка кубков, карта влюбленности, карта здоровых, между прочим, отношений, взаимной любви. Что у нас тут на дне колоды? А на дне колоды солнце, мои хорошие. То есть все, что самое счастливое может случиться с вами, оно обязательно